Когда мы общались с ветеранами, был задан вопрос по поводу этой территории. И вы помните, что Фельман Александр Борисович и власть брала на себя определенные обязательства, что здесь все будет как у людей. Значит, могу сказать, что то, что мы видим... Я понимаю, всем вам нравится. Поэтому мы с Фельдманом вам обещаем следующее. Обязательно, обязательно осенью, когда наступает вегетационный период для высадки деревьев. Мы здесь проведем с вами высадку деревьев, определим определенные места и будем потом ухаживать. Это первое. Второе. Сейчас мы вам обещаем, что мы эти фасады обновим чтобы уже эта территория была более свежей и для глаза в том числе. 175-й или в любом периоде другой дом мы должны туда дойти и сделать. Но я еще раз вам говорю, шаг за шагом. Договорились? Поэтому дайте, пожалуйста, нам возможность время. Вы видите, что работы ведутся по всему городу Харькову, не только по этому адресу, а по другим адресам. В том числе мы говорим про Октябрьский район, мы говорим про Ленинский район, ваш соседний район. Мы говорим про смежные территории, потому что у вас здесь очень много смежных территорий. Поэтому в данном вопросе необходимо еще чуть-чуть терпения. Но потихонечку мы должны будем дойти к каждому дому. У нас и в городе немало. 8 тысяч домов коммунальной собственности и тысячу домов кооперативов ОСМД и кооперативных строительных домов. Ну, я имею в виду кооперативы ЖСК. Поэтому вы поймите, сколько это объем. И сколько нужно людей и денег для того, чтобы все успеть сделать. Это все сделано с участием однозначно Фельдмана, его благотворительного фонда. Поэтому я думаю, что это очередное доказательство отношения между людьми. Могу вам больше сказать. Вместе с Александром Борисовичем, под его патронатом, под моим патронатом, мы будем делать парк юности. Значит, там будет отремонтирован источник. Значит, вы сможете там тоже брать водичку вкусную и полезную. Я думаю, что потихонечку-потихонечку мы восстановим этот вопрос. Сейчас мы занимаемся, чтобы там убрать этот, извините, опасный кинотеатр, который рушится, чтобы там не произошли никакие несчастья, потому что он уже ну, не годится к эксплуатации. Значит, вы знаете о том, что мы там были с Александром Фельдманом на субботнике, высаживали деревья. Я думаю, я повторюсь, и здесь мы будем это делать. И потихонечку ваш микрорайон возродится и будет красивым. Тем более, что вы ворота Харькова. Все должны заезжать сюда и видеть, как в Харькове красиво. Улица города. Работы большие. Много работы сделано. Работали в субботу и воскресенье, что самое удивительное. Я думал, к дню города это сделают. Сделали сейчас. Молодцы. Качественно. Да. Качественно. Качественно. Все, молодцы. Ничего здесь не было толком. И это открытие, я думаю, что много... Вот мы, собственно, пришли с другого района сюда, как бы на открытие, потому что я думаю, что это будет самая лучшая площадка в этом районе. Я думаю, что здесь очень много будет действительно детей, и детям нравится, и вообще молодцы, что сделали. Мы очень рады, и мы будем, обещаю, сюда точно приходить с другого района. Спасибо вам большое всем.